Адьом. Підйом нарешті з вами знову. Ми тільки що дивилися дуже цікавий справді сюжет. І про сюжет. Слава Соломка і про... А в гостях у нас психолог Оксана Садоніва, яка вот прямо зараз відведеть на всі наші уважні маніпуляційні ранку. ранку. Оксан, тільки що подивилися сюжет і ще у нас дуже багато питань, багато людей пишуть нам uh, маніпулюють, вони відчувають, що ними маніпулюють. Як uh, зробити так, щоб позбавитися цієї не знаю, повідка цього? 呃，那。Uh, no. Во-первых, когда манипулируют, для того, чтобы понять, что вами манипулируют, нужно немножечко развивать свою осознанность и чувствовать себя. Поскольку зрелый взрослый человек, он сразу понимает, что его манипулирует, это он как-то ощущает тревогу, страх, какое-то чувство вины у него сразу появляется, ага. или куча мыслей каких-то, он не может определиться. Поэтому, ну, только вы это заметили, нужно останавливать сразу собеседника. Давайте на, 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 на конкретном прикладе. У меня была бабуся, старшая и она постоянно мне казалась, что от... Ти мене не любиш, ти не робиш, як я тобі кажу, е, от там, і так далі, і так далі, і так далі. І вимушено я мала робити просто обов'язково так само, як вона сказала, інакше вона зразу плакала і так далі. Як ці маніпуляції... Закинчатай. Ну, если брать конкретный пример с бабусой, да, uh -huh. то тут больше про взрослость того человека, к которому направлены манипуляции. Uh -huh. То есть, если я взрослый человек, на меня эти манипуляции не подействуют. Uh -huh. Я говорю, ну, да, бабушка, ну, да, такая у тебя плохая внучка, не любит. Может, ты что-то хотела меня попросить? И сразу uh -huh. вы знаете... Очень хорошо отрезляют такие ответы. Бабушка сразу перестает плакать Плачущая и в смысле, ну то есть у него как-то сразу отрезляют. Вот такие конкретные ответы в лоб uh -huh. прямые взрослые. Uh -huh. Ну, ну да, ну такая плохая у тебя внучка. И что дальше? Uh -huh. А как что дети? Дети дуже великие манипуляторы. Проходишь в магазин вони... мамочка, я тебя так люблю. Я точно знаю, что я тебя буду еще больше любить. ты мне... Или какие-то другие способы, вони дуже очень талантливые манипуляторы. Я и все им дать, и в тот же час навестися на ці провокации? Ну, для начала, просто родителям не надо манипулировать. Просто дети хорошо учатся, а родители ага. очень часто сами прибегают к таким уловкам. Ты не будешь кушать, я тебе там что-то не куплю, например. А, поэтому родителям самим нужно быть последовательным. Если он уже говорит нет, то уже ага. нет. Или ты будешь кушать это или там я тебе куплю это или мы это сегодня не покупаем и аргументировать почему они а как бы я не куплю а потом через 10 минут ребенок видит что таки можно uh -huh. как-то воздействовать на там точки и мама все-таки купит и это конечно раскачивает а если в магазине там падает кидается плачет и так далее то, ну, что я хочу и все вот, вот такие манипуляции а, да хорошо ты можешь расстраиваться ты можешь злиться я позлюсь вместе с тобой я Тебе сопереживаю, но при этом как бы сегодня денег у меня на это нету. А Арго... стоим это свое послание? Конечно, твердо. Егор. У меня вопрос серьезный, вот как к да. психологу. Если я вижу, что моим э, хорошим другом, да. моим просто соратником, моим однополчанином практически манипулирует его женщина, его девушка, вот как лучше преподнести эту информацию с точки зрения того, что он как бы мой друг, и некрасиво лезть в их отношения, что в таких ситуациях делать? Как вы считаете? Ну, правда, лезть в отношения не стоит, потому что еще будете виноваты за то, что влезли, и девушка еще и расскажет, почему вы влезли. Ладно, лезли. хорошо, если мной манипулирует эта женщина. Ну, тут опять-таки несколько вариантов. Сам по себе флирт, это уже манипуляция, но так. это игра. Тут оба. Uh -huh. Или вы ведетесь на это, то есть, uh -huh. или вы играете. Есть вариант, когда, конечно, это называется житейские там уловки, женская. Uh -huh. То есть с вами так проманипулируют, что вы не поймете. Есть еще uh -huh. такой uh -huh. вариант, конечно, что ну такой бу-бу-бу, я хочу платьишко, если как бы вам... Мне нечего одеть. у меня уже туфельки Я не с тобой в ресторан, потому что у меня моя новых туфель. Там, я не знаю, отборов каких-то. А тут ответ простой. Пойдем в ресторан, ты новые туфли съешь. Нет, но если оно такое безобидное, вам хочется только там подойти, обнять, поцеловать, и это никак не задевает ни ваши границы, ни ваши там материальные какие-то какие-то интересы, тогда, пожалуйста, если, конечно, вы постоянно в злости, в чувстве вины, и это вас там как-то напряжены постоянно, то это надо останавливать. Оксана, теперь очень да. дуже практично прикладное питание. Увага, навіть я пропоную записывать, как это делать. У нас, есть, например, такие три стандартные ситуации. Ты пришел Наприклад, або в кафе або в магазин, як зробити, щоб тебе обслужили без черги, дали найсвіжіші продукти і при цьому не переплатити, як емоційно впливати на людину, щоб вона ну, позитивно скажімо так, на себе маніпулювати? Якщо продають мужчину, не будучи женщиною, тобто з особами так. одного пола. Да. Это Одно односотевые такие отношения. Человек-человек, женка-женка, жена или наоборот. Порады, как сделать покупку вдало, свежо стоит без Стоит ли говорить грошей. комплимент, что усы у женщины усатой очень красивые, которые были в мясном отделе. Это сейчас. Такой комплимент говорить не стоит. Мясо вам точно подсунут. Не совсем качественное. Ну, это про, опять-таки, про подстройку к собеседнику. От того, вернее, к тому, от кого вы хотите что-то получить. Да? А, про комплименты, про воздействие на его там, статус, внешность, эго, так. то есть какие-то вот восхваления его каких-то преимуществ, тот же комплимент. А скажите а, мне, Оксана, сейчас вопрос, подожди, а как понять, что человек вот склонен э, к тому, чтобы им манипулировали? Это как-то выражается внешне, поведение, каких то может быть, жесты? Знаю, вот как это понять, что можно да. этим человеком манипулировать? Вообще 95% населения можно манипулировать, поскольку... Все. Так, Оксана, а теперь вопрос да. для всех, кто ездит за кермом. Так, мы все знаем прекрасно, что мы не без греха Ездим, порушаем инколи. Нас заполняют э, органы. Э, Госорна інспекція. Так, де харту інспекції? Як зробити? Скажіть, будь ласка, от що сказати товаріщу так. щоб він тебе відпустив і не змусив платити штраф. Ну, крім того, що. Товаріш Даящий. Даящий. Даєш. Хоча в принципі по суті так і є. Вибачте. Тепер у мене той бачив. Продовжи, продовжи. Оксана, тебе зупинили, ти порушив, ти розумієш це. То есть, ну, во-первых, посмотрите, кто вас остановил. То есть, если вы понимаете, что манипуляция, комплименты, и все остальное не пройдет, uh -huh. то тут только э, пройдет а, а, обизнанность, да, на uh -huh. украинском языке в вопросе, по, по поводу которого вам, вас остановили. Если вы в курсе, или он говорит, вас остановили по какой-то причине, а вы там ему одну статью, другую, и вообще не ведетесь на его манипуляции, то он вас опустит легко, чтобы не ввязываться в это. Uh -huh. Если же вы видите, что мужчина, и вы ему очень понравились, можете его... Бнуться, там, а какой вид манипуляции вот самый действенный? Давить на жалость, может быть, показывать свое превосходство, я не знаю, что обижать человека, чтобы он обиделся, и ты дальше уже говоришь, как какой способ вот самый действенный или самый распространенный может есть? Самый распространенный это давят на чувство вины. На чувство вины? Да, ну на чувство обижают то же вот, самое. хорошо, то есть, хорошо. Таким. Но опять-таки это у каждого человека свое больное место, на которое, если Професіональний маніпулятор, він знає, куди його давіти. Добре, наступна ситуація, знову ж таки, дуже відома всім знайома. Ми приходимо до лікаря. Грошей не завжди багато і у більшості їх ну, мало, відверто, якщо ти приходиш ну, да. до державної клініки. Як зробити так, щоб лікар тебе гарно э, подивився, не захотів з тебе нічого брати, і причому ти там не давав ніяких хабарів, і щоб все було так от тишком, нишком, і щоб він став твоїм кращим другом? Mm. Ну, врачі, це взагалі така категорія людей, вони дуже люблять лізти. То есть, если вы скажете, что господи, доктор, вы единственный, кто сможет мне сегодня помочь и вылечить, и вообще как-то меня поддержать в этой ситуации, и расскажете, какой он замечательный, как вам его рекомендовали, я думаю, вообще проблем не возникнет в принципе. То-то эмоциональный хабар щедро улика лекаря может быть простым комплиментом в принципе. Ну, не такое, что вы сегодня прекрасно выглядите, это маловато, конечно. А вот про его профессиональные заслуги, что он просто бог в своей сфере, и вот как-то сейчас... До речі, у нас є телефонний дзвіночок. Доброго ранку. Доброго ранку. Як вас звати? Добре. Константин. Константин, розкажіть, будь ласка, що ж у вас такого трапилося, як ви даєте хабарі, емоційні? Чи може вам хтось маніпулює? Ну і коли маніпулюють, мої рідні. Що вони роблять? Вони хочуть від мене бачити якісь посягнення, якісь кроки для того, щоб зробити... Що, піди, піди зароби там мільйон доларів на я не знаю, будучи грузчиком, Чи що вони роблять конкретно? Взагалі-то часто повторюють як судили. Ага. Як мені правильно спілкуватися з ними, якщо я не хочу виконувати їхні побажань? Чи я не хочу... <звучит> mm -hmm. Да, спасибо за звонок, Константин. действительно, чаще всего как раз родственники и манипулируют. А Тут, ты знаешь, такая двойная ситуация. Братьями меньшими, так я называю, ну, моя, Двояка ситуация. С одной стороны, они хотят, чтобы он стал лучшим, а с другой стороны, он этого не хочет. Татьяна, они просто хотят прожить чужую жизнь. Нельзя этого делать. Расскажите, Оксана, как ему будет в этом случае? Как отрезать эти манипулирования? Однако в тот же час, ну, они же, в принципе, не родственные охочи. отношения. Теплые, нежные. Так. Ну, смотрите, если человеком манипулируют, значит, он все-таки не отсепарировался до конца от mm -hmm. своих там родственников uh -huh. и не настолько еще взрослые и зрелые, как мы говорили в самом начале. Uh -huh. Поэтому ему самому тогда нужно становиться на путь взрослости и останавливать, если особенно это переходит его границы, он не желает этого делать, останавливать их жестко. И сначала родственники, конечно же, обижаются. То есть сначала все в розовом и в голубом все довольно не будет. Это uh -huh. будет через жесткий такой э... это будет сварка такая, эмоциональная яма. Назовем. Эмоциональная яма такая. Ну родственники э -э в принципе, со временем потом привыкают к тому, что, да, человек оказывается взрослый, он да, умеет сам. Да, у него сам... не только в ручке, еще и в характере есть. Да, он умеет сам. Так, а если повода, поводить, мы быть, себя по-дорослому, не так, что я сижу за компьютером три годины, а потом, когда мне жена говорит, что, ну, види, иди того компьютера, она мною манипулирует. Она Ну, конечно, это, в принципе, про взросление, и тогда никто тобой не будет манипулировать, потому что видят, что это будет некачественное недейственное, тогда не. Спасибо, Оксана. С нами была Оксана Садовнікова, э, психолог, которая рассказала, как же правильно манипулировать или відхрещуватися от від цих манипуляций. А уже за несколько минут мы забудем, узнаем, чем опасна микроволновая печь, какие микробы живут в вашем доме. Все это расскажет доктор Сидоренко. Ну а пока пауза. Такая же яркая, как э, салатовая шестерка жигулей, которая стоит у меня во дворе. Оксана, оставайтесь с нами, у нас еще Лазарев будет. Я бы познакомилась.